Сегодня на улицу не выйти. Сегодня гроза. Я позволила себе немного поразмышлять под этот красивый, свежий дождик. А если гроза мужского рода, то как она называется? Как вы думаете? А почему одуванчик только мужского рода, а женского рода одуванчик как будет звучать? Интересно, а почему солнышко среднего рода? Ни мужского, ни женского. Может быть, потому что оно необыкновенное? Оно дает жизнь всему живому.